Исламский информационно-образовательный портал Azan.ru представляет цикл уроков по книге «Сиар А'лям ан-Нубаля. Биографии великих ученых» имама Мухаммада ибн Ахмада ад-Дахаби, рахимахуллах. Лектор Абу Али Аль-Ашари. Урок 73. Вахб ибн Мунаббих. Продолжаем читать сиру. На сегодня новая личность Вахб ибн Мунаббих. Говорит имам Захаби о нем: Ибн Камиль, Ибн Сидж, Бни Зи Кибар. Ваху аль-Асвару аль-Имам аль-Аляма аль-Ахбари аль-Касаси. То есть тот, кто передает много сообщений различных историй. Абу Абдилля аль-Абнауи аль-Ямани аль-Зимари ас-Санаани. Это брат Хуа Аху Хаммам ибн Мунаббих, Ва Ма'акиль ибн Мунаббих, Ва Гайлан ибн Мунаббих. То есть их были вот 4 брата, получается: Вахб ибн Мунаббих, Хаммам ибн Мунаббих, Ва Ма'акиль ибн Мунаббих и Гайлан ибн Мунаббих. ومولده في زمن عثمان سنة 34 ورحل وحج. Родился он во времена Усмана, в 34 году путешествовал, совершал хадж. أخذ عن ابن عباس وأبي هريرة إن صح وأبي سعيد ونعمان بن بشير وجابر وابن عمر وعبد الله بن عمرو بن العاص على خلاف فيه وطاووس. Хадис собрал от Ибн Аббаса, от Абу Хурейры, если это будет достоверно, от Абу Саидин аль-Худри, Ну'ман ибн Башира, Джабир ибн Абдилля, Абдулла ибн Умара и Абдулла ибн Амра ибн аль-Аса. Аля хиляфин фи, то есть в этом вопросе есть разногласия. И Тауса. Таус — это его современник, и поэтому имам Захаби говорит: «Хатта иннаху янзилу ва ярви ан Амр ибн Динар, ва ахихи Хаммам, ва Амр ибн Шуайб, ва Фаннадж аль-Ямани, ва ла юдра ман Фаннадж». Таким образом, он даже передает от своих современников и тех, кто младше его, как Амр ибн Динар, его брат Хаммам, Амр ибн Шуайб и Фаннадж аль-Ямани. Но кто такой Фаннадж аль-Ямани, неизвестно. Говорит имам Захаби: «Хаддаса анху валидаху», два его сына, Абдулла ибн Абдуррахман, передает от него риваяты, также Амр ибн Динар, Симак ибн аль-Фадль, Аль-Ауф аль-А'раби, Асим ибн Раджа ибн Хайва, Язид ибн Джабир, Абдулла ибн Усман ибн Хусейм, Исраиль Абу Муса, Хамам ибн Нафи, Абу Абдур-Раззак, Аль-Муайр ибн Хаким, Аль-Мундир ибн Ну'ман и другие. ورواياته للمسند قليلة وإنما غزارة علمه في الإسرائيليات ومن صحائف أهل الكتاب. Говорит имам Захаби, его риваяты, именно хадисы, в которых он именно хадисы пророка саллаллаху алейхи вассалям передает, очень мало. Как бы суть его знаний — это исраилият, то есть он один из тех, кто очень-очень много исраилиятов передает и читал книги Ахль Китаб, и поэтому знает какие-то истории, которые там приводятся. Каля Ахмад сказал: «Кана мин абна и Фарис, лаху шарафун, ва куллю ман кана мин ахли Яман лаху зи, хуа шариф, ва юкалу фулан лаху зи, ва фуланун ла зия лах». Ахмад ибн Хамбаль говорит, он был из персов, у которых был достойного происхождения, и каждый, кто в Йемене, у него добавляется «ви» к происхождению, а мы говорили, он «ви кибар». Это указание на достоинство или на какое-то высокое происхождение. И поэтому про человека говорят «лахуви», «фуланун лахуви», то есть у такого-то достойное происхождение, у такого-то «ладия лаху», то есть у него недостойное происхождение. «Каля аль-Иджли таби'июн thика кана аля кадаи сан'a». Каля Абу Зур'a ва Насаи thика. Иджли говорит, что этот табиин, достойный доверия, был кадием в Сан'a в Йемене. Абу Зур'a говорит, и Насаи, что достоин доверия. قال أحمد بن محمد بن الأزهر سمعت مسلمة بن همام بن مسلمة بن همام يذكر عن أبائه, что тот от своих отцов и дедов рассказывал: أن هماما ووهبا وعبد الله ومعقلة ومسلمة بنو منبه أصله من خراسان, что все вот эта семья Ибн Мунаббихов или дети Мунаббиха, все они основы из Хурасана, Мингарат из Герата, то есть это сейчас, значит, область Афганистана. Фамунаббих мин ахли Гарат, Хараджа аяма Кисра, то есть еще когда Кисра, этот персидский правитель еще был, они в его времена из Герата переехали в Йемен. Ва Кисра ахраджау мин Гарат, и Кисра Мунаббиха выгнал из Герата. ثم إنه أسلم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فحسن إسلامه. И Мунаббих уверовал
во времена еще пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и уверовал как бы искренне. «Вамаскануху биль Яман», и их изначальное происхождение как бы в Йемене. «Вакана Вахб ибн Мунабби яхталифу иля Харат ва ятафаккаду амра Харат». И Вахб ибн Мунабби часто ездил в Герат и смотрел, что там происходит. То есть некоторая часть персов, так как во времена, когда Персидская империя существовала, Йемен был под их протекторатом. И вот эта известная история Сиры, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, одного из подвижников отправил Кисра с его письмом, и потом этот Кисра взорвал это письмо и направил Бадана. Это был его наместник в Йемене. И тот потом в последующем принял ислам, и персы, которые были вокруг него, тоже приняли ислам. И вот Мунаббих, видимо, был одним из этих персов, которые приняли ислам. Муслим Азанджи хаддатани аль-Муthana ибн Саббах قال لبث وهب ибн Мунабби 40 سنة لم يسب شيئا فيه الروح. Он говорит, Вахб ибн Мунабби в течение 40 лет не проклинал и не порицал ничего, в чем есть душа, то есть ничего живого. ولبث 20 سنة لم يجعل بين العشاء والصبح وضوءا. И в течение 20 лет между его ночным намазом и утренним не было омовения. Имеется в виду, всю ночь он не спал, был в ибаде. Каля Вахаб, некоторые современные Албании и так далее, он говорит, этого не может быть, потому что желательно пойти обновить омовение там перед утренним намазом и так далее. Ну, здесь это может быть как выражение, обозначающее просто, что человек не спал всю ночь. Может быть, он и обновлял омовение, но имеется в виду, что он всю ночь не спал. «Каля Вахаб, лакад кара'ту 30 китабан назалят аля 30 набия». Это непонятная фраза. Вахаб говорит, я прочитал 30 книг, которые было ниспослано 30 пророкам. То есть, где эти книги, как бы, что он читал, Аллаху а'лям, может быть, какие-то различные апокрифы или христианские какие-то книги, или различные апокрифические версии Библии, Аллаху а'лям. Что здесь имеется в виду, какие 30 книг. Джафар ибн Сулейман ан Абдис-Самад ибн Ма'киль сахибту амми Вахбан ашхуран юсалли л-гада би вуду иль-иша. То есть, значит, Абдус-Самад ибн Ма'киль говорит, что я был вместе со своим дядей, то есть это, получается, сын Ма'киль ибн Мунаббиха, который, и он говорит, он мой дядя в течение этих месяцев все время омовение ночного намаза у него было такое же, как утреннее. То есть имеется в виду, что он ночь проводил в ибаде, в поклонении. Ибн Уяйна говорит, ан Амр ибн Динар, قال دخلت على وهب داره بصنعاء فأطعمني من جوزة في داره فقلت له وددت أنك لم تكن كتبت في القدر كتابا فقال وأنا والله. Значит, Амр ибн Динар передает, что он пришел в гости к Вахбу в его доме в Санаа, тот накормил его, и потом он ему сказал, мне бы хотелось, чтобы ты вот не писал тогда эту книгу про предопределение. И он сказал, клянусь Аллахом, я тоже. Один из вопросов, поэтому Каля Ахмад, Уттухима бишейн минху, то есть его обвиняли в кадаризме, то есть в отрицании предопределения, ураджа, но он потом отказался от этого. Каля аль-Иджли раджа, Иджли говорит, он тоже отказался от этой бида. Это одно из новшеств, один из бид'атов, который охватил многих табиинов. Это аль-Кадар. И то есть кадаризм, отрицание предопределения. И особенно среди басрийцев эта напасть была распространена. Хамад ибн Салама ан Аби Синан Иса ибн Синан сами'ту Вахбан якуль. كنت أقول بالقدر حتى قرأت 70 كتابا من كتب الأنبياء في كلها من جعل إلى النفس شيئا من المشيئة قد كفر فتركت قولي. От Вахба передается, что он говорит, у меня был какая-то вот взгляды кадаризма, и после того, как я 70 с лишним книг прочитал из книг пророков, и в каждой из них было написано, тот, кто к себе волю относит, независимо от Аллаха, впадает в неверие. И после этого он говорит, я оставил свое мнение в отношении кадаризма. Абу Усама ан Аби Синан сами'ту Вахбан якулу ли'ата аль-Хурасани. كان العلماء قبلنا قد استغنوا بعلمهم عن دنيا غيرهم. Вахб ибн Мунабби сказал Ата Хурасани, значит, ученые до нас, их знание, как бы, делало их не нуждающимся в мирском. Факану ля эльтофитуна илейха, и они не обращали внимания на мирское. Вакана ахлю дунья ябдулуна дуньяхум фи ильмихим. И поэтому люди дунья все свою дунья расходовали ради их знания. Фасбахалю ахлю ильми ябдулуна ли ахли дунья ильмахум
рахбатан фи дуньяхум, а теперь люди знания тратят свое знание ради людей дунья, из-за их дунья, и свое знание расходуют для них, чтобы их мирское получить. Фасбаха ахлю дунья кад захиду фи ильмихим. И по этой причине ахлю дунья уже не нуждаются в их знании. Ламма раау минсу и маудиихим индахум, когда они поняли как бы плохое их положение, что ученые раньше не нуждались в мирском и не обращали внимания на богачей. И поэтому богачи расходовали свое знание ради этих людей. А теперь люди знания хотят богатства богачей и используют свое знание как ухищрение это богатство получить. И поэтому люди знания, люди денег больше на них значения им не придают. Ваану также от него передается: «Каля ихфазу анни салясан». 3 вещи запомните от меня. Ияка вагаван муттаба. Остерегайтесь страстей. Вакарина суин. Остерегайтесь плохого товарища. Ваиджаб аль-мар и бинавсихи. И самодовольство. Значит, также ан вахб аль-му'мину яндуру ли я'ляма. Ваятакалляму ли яфхама. Ваяскуту ли яслама. Ваяхлю ли ягнам. Вахб говорит, верующий человек изучает что-то, смотрит на что-то, чтобы познать, получить пользу, получить знание. Разговаривает, чтобы понять. Молчит, чтобы быть в безопасности. И остается один, чтобы получить как бы пользу, имеется в виду заработать, имеется в виду саваб, то есть поклонение. Аль-иману урьян, он говорит, иман он голый, валибасу таква, одежда имана это богобоязненность, вазинатуль хая, украшение его это скромность, вамалю и имущество для имана это фикх. Ан Вахбин от Вахба передается: «Иза сами'ата ман ямдухука», если ты слышишь, как человек тебя хвалит, бима лейса фика, за то, что в тебе нет. То есть ты знаешь, что в тебе этого нет, и он знает, что в тебе нету, но он начинает все равно тебя нахваливать перед другими людьми за это. Фаля та'мад ан язуммака бима лейса фик. Не думай, что он не будет тебя ругать также потом за то, что в тебя нету. Если он хвалит тебя за то, что в тебя нет, что его как бы остановит от критики тебя за то, в что тебе также нету? Ан Вахб, также от Вахба передается: «Аль-ахмак ида такаллама фадахаху хумкуху». Как бы ахмак, дурак, как бы глупый человек, когда говорит, его глупость проявляется. Значит, ида саката фадаха айюху. Тоже как бы, когда он молчит, его айб тоже проявляется. Ида амиля афсада, когда он что-то делает, он портит это. Ида тарака адаа, если он это не делает, то вещь разрушается, тоже плохо получается. Ля ильмуху ю'инуху, никакое знание ему не поможет. Валя ильму гайрихи янфауху, и знание, ни его само знание не поможет ему, ни знание другого человека не поможет ему. Тавадду уммуху аннаха thакилатху, его мать думала, почему бы он не был выкидышем. Уамраату лау адиматху, а его жена думает, хоть бы он умер, значит, и исчез бы. Уайтаманна джаруху минхуль вахта, его сосед думает, как бы с ним не встретиться и обезопаситься от него. Уяджиду джалисуху минхуль вахша, и любой человек, который находится с ним рядом, устает от него очень быстро. Соответственно, ахмак это как бы мусиба. Ан Вахб также от Вахба передается: «Ихтималю дулли хайрун мин интисарин язиду сахибаху каматан». Значит, он говорит, что потерпеть унижение для человека лучше, чем победа, которая к гордыне его приведет. Значит, и она может реально испортить его жизнь. Значит, и здесь имам Захаби в конце говорит, что есть разные версии, когда он умер, Вахб ибн Мунаббих. Одно, что это, значит, в 114 году, значит, и некоторые сказали, что это в 113 году. На этом мы закончим. Саллаллаху аля саййидина Мухаммаду ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.